Сейчас я покажу вам мою Анжелку. Вот. Сейчас она загружается. Это взлом. Я его скачала вчера. Взлом. Вот. Вот она, наша Анжела. Такая красавица. Вот так мы ее будем. Да, Анжелка? Анжелка? Анжела? Не хочет. Ладно, пойдем ее расчесывать. Вот. Ну давай. Так, сейчас мы сделаем прическу, например. Вот такую. Красивенькая. Вот такая у нас Анжелка красивая. Так, теперь мы возьмем что-нибудь и дадим. Давайте, к примеру, вот этот пиджак. Пиджак. И хочу вот это. Вроде считается? Да. Нормально. Так. Вот. Что-нибудь один давайте это. Макияж я не буду делать. Так, нормально. Так. Зубы чистить. Оп. Оп. Оп, почистили ей зубки. Так, дальше пойдем помоемся. Оп. Красиво. Так, теперь у нас будет пахнуть какими-то кометами, звездочками. Не знаю, что. Чем? Ладно. Так, в туалет. Такая у нас Анжелка красивая. Давай покушаем. Блин, еды нет. Сейчас купим. Видите, у меня много денег, 1,9 миллиардов. И здесь также. Блин, она у нас она у меня на завтрак ест у меня хлопья, да? Так. Мы потанцуем. Уху. Немножко подлагивает, но ничего, лагает, то есть. Оп. Также без шпагата-то в танце. Так, 5-й уровень. Ну, так, хоп-хоп. Открылась у нас сценка. Блин, реклама опять. Ладно, подождите. Вот, открылась у нас. Станцуем. Yeah.
Ладно, ребятки, до скорых встреч. Я попозже еще видео сниму. Хорошо? Всем пока-пока. Я перенесу.